Курбан Байрам або свято жертвопринесення, Сьогодні святкують мусульмани всього світу. Це друге заволочене свято в ісламському світі після ураза байрама, тобто свята розговіння. Сьогодні ж у сумському ісламському центрі побувала Катерина Гладенко. Мусульман, Курбан Байрам, тобто свято жертвопринесення, є кульмінацією паломництва до Мекки. Ті, ж, хто цього року не зміг цього зробити, святкують його у сумах. Жінки проводять службу окремо від чоловіків у своєму залі для молитв. Чоловіки поверхом нижче. Праздник Курбан-Байрам или праздник Идаль-Атха, он знаменуется тем, что пророк Ибрагим, он не принес жертву своего сына, а принес барана, как сказал ему Бог. Это есть и в библейской традиции, и у мусульман, у всех верований, то, что нас объединяет. Да? И именно в этот праздник мусульмане закалывают животное, приносят жертву. Жертву. Наша семья тоже будет приносить жертву животное, будем раздавать мясо. Отмечаем его в той традиции, которая была бередена от всех пророков, начиная с пророка Ибрагима, когда он нам научил приносить Богу жертву приношения для того, чтобы тоже, как они пророк нам научил ее делить на три части: первая часть для себя, вторая для родственники и друзья а третий, для бедных, которые не найдут это мясо, чтобы они тоже его кушали. Все должны детям подарить деньги, подарки, дети гуляют. Всего сегодня на свято до исламского центра пришли близко 300 верян. Хочу поздравить мусульман города Сумы и мусульман Украины с этим великим праздником. Праздник, который сегодня мы празднуем, Курбан-Байрам, это один из величайших праздников в исламе, который празднуется в дни месяца Дуль Хиджа, когда мусульмане один раз в жизни, у кого есть возможность материальная и по здоровью, совершают этот величайший обряд в исламе и отправляются в священную землю, в Мекку. Після молитви ті, хто запланував робити жертву принесення сьогодні, запрошуватимуть до себе знайомих. Свято ж триватиме протягом чотирьох днів. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.